Уйгурские традиционные дома – это не просто строение, это хранилище истории, ремесел и культурной самобытности. В рамках культурного геноцида, который является одним из аспектов геноцида уйгуров, оккупирующий Китай сносит уйгурские дома, чтобы стереть культурную память уйгурских тюрков и положить конец их связи с прошлым и мусульманской турецкой культурой. Видеосъемка дома, подвергшегося сносу в районе Пейзават древнего города Кашгар, показывает преследование уйгуров со стороны режимного правительства. Согласно информации в китайской прессе, китайский режим начал сносить дома уйгуров в Восточном Туркестане и уничтожать уйгурские жилые районы под предлогом реконструкции старых жилых районов в 2010 году. По состоянию на 2023 год в общей сложности 49 662 дома и все большее число кварталов в Восточном Туркестане были снесены и перестроены в китайском стиле. Согласно сообщению в Уйгур Ньюс, турка-уйгура Абдусеми Амироглу депортировали в Узбекистан, аннулировав его гражданство, несмотря на то, что он является гражданином Турции. Абдусеми Амироглу грозит опасность быть отправленным в Китай на смерть. Абдусеми Амироглу, турок-уйгур, занимающийся торговлей в Узбекистане, был депортирован без возможности защитить свои права, несмотря на то, что он является гражданином Турецкой Республики, в аэропорту Стамбула, куда он прибыл 17 апреля 2024 года. Есть опасения, что Амироглу, который в настоящее время находится в Узбекистане, будет отправлен обратно в Китай. Также утверждается, что турецкое гражданство Амироглу было аннулировано без какого-либо обоснования или уведомления. 17 апреля 2024 года Крис Смит, председатель комиссии Конгресса США по Китаю, заявил, что Коммунистической партии Китая удается избегать критики, расширяя сферу своего влияния в международных организациях, таких как Организация Объединенных Наций. Согласно сообщениям 10 апреля, председатель китайской комиссии Конгресса США Крис Смит провел слушания, на которых рассматривались десятилетние усилия Китая по подрыву системы ООН. Репортеры заявили, что они привыкли к препятствиям в районах, которые Китай обозначил как политически чувствительные. В 2023 году 85% журналистов, пытавшихся вести репортажи из Восточного Туркестана, столкнулись с проблемами. Клуб иностранных корреспондентов Китая опубликовал 13-страничный доклад об условиях работы независимых репортеров и журналистов под названием «Маски падают, препятствия продолжаются» и заявил, что цензура и трудности в работе СМИ в Китае сохраняются. В докладе также говорится, что по меньшей мере 54% респондентов хотя бы раз подвергались препятствиям со стороны полиции или других властей, а 45% хотя бы раз подвергались преследованиям со стороны неизвестных лиц. 19 апреля в Астане состоялась встреча президентов Кыргызстана и Казахстана. Как сообщает пресс-служба президента Кыргызской республики, Садыр Жапаров и Касым-Жомарт Токаев обсудили приоритетные вопросы углубления кыргызско-казахстанского сотрудничества в торгово-экономической, водно-энергетической, транспортно-приграничной и культурно-гуманитарной сферах. По данным пресс-службы главы Казахстана, в 2023 году объем взаимной торговли двух республик достиг $1,5 миллиарда и увеличился на 26%. Жапаров подчеркнул необходимость увеличить этот показатель до $2 миллиардов.